Я могу залезть. 26 мая. Понуро. Да. Смотрите, что делается. Он на берег выпрыгивает. Ну что, Жека, полезешь? Кишит, просто кишит. Да. Ну, такие 15 килограмм есть, 10, 5, 7. Ну, до 20 килограмм пока вижу то, что есть. Вот он. Прям перед носом. Жека, вон на берег выпрыгивает. Прям тебе в руки, смотри.